Сегодня у меня такое хорошее настроение. Вы видели? Вчера на улицу выглянуло солнышко. Птички начали щебетать. Снег растаял. Все время хочется радоваться, улыбаться и танцевать. А вам? Только вот беда. Сегодня я проснулась, смотрю в окошко, а солнышка уже и нет. Ах, так грустно мне стало, так печально. Снова захотелось забраться под одеяло и сидеть в кровати, пока снова солнышко не появится. Ка-ка! Это я ваше солнышко утащила? Оно было такое яркое, такое красивое, такое невероятное. Теперь будет ваше солнышко у меня жить. Я одна на него любоваться буду. Ой, воронушка, зачем же ты это сделала? Так все могли на солнышко смотреть и радоваться, а теперь только ты одна. А никто со мной не дружит, все только отмахиваются, никто меня не гладит, никто слова доброго не скажет. Не видать мне ничьей улыбки, хоть бы кто за ушком почесал, хоть бы кто меня погладил. Вот я и решила от обиды солнышко утащить. А ты сама улыбаешься ребятам? Нет, конечно. Я только и каркаю в сторону. Вот, послушай. Кар-кар! Как-то злобно и неприятно ты кричишь. Попробуй подобрее каркать. Кар-кар-кар! Вот типа такого. Зачем мне это? Кар! Если ты будешь злобно каркать, то все тебя будут только бояться. Будут стараться мимо побыстрее пробежать. А если ты будешь милой и приятной, всем захочется подойти, почесать тебя за ушком, погладить твою шерстку. Ты попробуй. Кар-кар-кар. Кар-кар-кар. Молодец. Смотри. Ты так мило покаркала, что мне захотелось тебя погладить. Ладно. Раз ты такая добрая и хорошая, верну тебе солнышко. Пусть оно всю весну, все лето светит и тебя радует. Вот оно. Лови. Ой, как стало хорошо. Ой, как стало солнечно! Сразу хочется и петь, и плясать, и танцевать, и веселиться! Спасибо, воронушка! Какая ты веселая! Кар-кар-кар! Какое солнышко красивое! Ура! Скоро весна! Ура! Скоро весна! Сейчас побегу по лужам прыгать! От радости, конечно же! Я тоже побегу танцевать под солнышком, веселиться и весну встречать. Пока-пока, ребята. Нажмите на колокольчик, и мы с вами скоро увидимся.